за что игрушки оживают по ночам, кофе пьют, едят ватрушки. Нет, никто не замечал. Говорят, играют в прятки и танцуют до утра. Ох, родная, это вряд ли, уже поздно спать пора. Но как только свет потухнет, я опять смотреть пойду, как мои друзья на кухне затевают чехарду. Мыши сделали из буки с небольшим окошком дом, и под музыку шкатулки вальс танцуют четвером. Плюшевые леопарды ссорятся из-за меча, и с котом играют нарды, громко фишками стуча. Кукла режет из салфетки белоснежную вату. Заяц взял мои конфетки и катает их во рту. Утка расставляет свечки, зажигает фитили, чтобы лего-человечки к ней поужинать зашли. И из дольки мандарины сделав новую луну, осьминог и балерина ставят оперу одну. Слон рассказывает сказки о подводном корале, как явился он прекрасной грустной деве на земле, как выходит он на берег и искрится как роса. Что взрослые не верят ни в какие чудеса. Мыши сделали из буки с небольшим окошком дом, и под музыку шкатулки вальс танцуют четвером.